Итак, 11 июня, Моровская пляж, Морово. Выставились, дно плоское, потом берегу яма, вроде на бровке стали, втроем. Такой берег, в принципе, рай для фидеристов, плоский, удобный, хорошо кидать, но яма на той стороне. На той стороне у нас шошка. Так, Мурова. Первый подлещик. Красавчик. А? Ну, ты Горяныч взял. Вот такие пляжи Морова. Сказать, что ничего не поймали, не скажем. Рыбка, в принципе, есть. Посидеть можно. Но клев был не ахти, говорю сразу. Может, день такой получился. Не знаю, может, что-то еще. Подлещик, кляпка. И что-то типа красноперки или густерки. Сорожка. Сорожка. Славка-то он сорожек набрал хороших. Окунь даже. И окуня, да, взял. И окунь здесь, оказывается, есть. Вот вроде тихо-тихо сидел, ловил.